Паводковая ситуация на малых реках Якутии остается стабильной. Снегозапасы на большей территории республики минимальны. Несколько сотен дачников в пригороде Якутска остались без электричества. В чем причина отключения? Более полусотни коров. В Алданском районе зимовка скота прошла удовлетворительно. Выпуск молока и мяса увеличится в этом году. В эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. Президент России Владимир Путин завершил переговоры с главой американского госдепартамента Майком Помпео в Сочи. Встреча российского лидера и госсекретаря США продлилась более 1,5 часов. На встрече затрагивалась в основном международная проблематика. Российский лидер заявил Помпео о готовности Москвы вернуться к диалогу по всем аспектам контроля над вооружениями. Российская сторона обозначила свою готовность обсуждать с США вопросы противоракетной обороны, договоров о сокращении наступательных вооружений и о сокращении ракет средней и меньшей дальности. В ходе разговора стороны подтвердили начало выправления отношений между двумя странами, а также выразили заинтересованность в восстановлении каналов общения. Возможность смягчения визового режима между Россией и Японией, совместное развитие Дальнего Востока и проекты в сфере образования, культуры и инноваций. Такими промежуточными итогами может похвастаться Совет губернаторов России и Японии, который завершился в Москве. 30 глав регионов двух стран смогли напрямую обсудить в формате двусторонних переговоров перспективные аспекты сотрудничества и обменяться опытом. Председатель Совета Федерации Валентина Матвиенко предложила обратить внимание на развитие туризма в регионах, сотрудничать в области медицины, транспорта и культуры. А глава Якутии Айсан Николаев подчеркнул, что особое внимание нужно уделить продвижению совместных российско-японских экологических проектов. Я считаю, Валентина, нам надо с японскими нашими коллегами более активно работать по вопросам экологических технологий. Многие здесь сказали про туризм, здравоохранение, все поддерживаю, но по экологии надо очень с ними работать, потому что и вчера было очень много разных предложений по переработке отходов, по отношению к природе, к экологии. И это для нас сейчас очень важно в сфере как раз активного промышленного освоения и Дальнего Востока, и Арктики, которая у нас только предстоит. Хочу поддержать Сергеевича об экологических технологиях. Сегодня экология – это в России один из главных национальных приоритетов. Я уже говорила по проблеме отходов и так далее, поэтому ждем от вас конкретных предложений. Приходите, помогайте, будем вместе сотрудничать. Можем совместное производство делать по производству оборудования для утилизации и многое другое. Паводковая ситуация на малых реках Якутии остается стабильной. В этом году сезон проходит значительно лучше, чем в прошлом. Сейчас на особом контроле находится поселок Зырянка. Нижняя кромка ледохода в этом районе составляет 704 сантиметра, при критическом 770. Лед уже идет несколько суток. В поселке произошло подтопление взлетно-посадочной полосы аэропорта. Есть вероятность подтопления пониженных участков местности. В этом году раньше срока вскрылась река Березовка 12 мая. Но угрозы подтопления нет. В горном районе уровни воды поднялись в озере Эбе-Шалагон. Сейчас ситуация уже не критична. Уровни гидропостов находятся ниже критических. Там было подтоплено 3 дворовых территории. Накануне была угроза подтопления в Нюрбе по реке Нюрбинка. Сейчас уровни воды спали. В целом же снегозапасы на большей территории республики минимальны. Лишь в Южной Якутии они близки к норме. Все, что было возможно в части подготовки связи пунктов временного размещения, пункта отгона скота, резервирования медикаментами, чистой водой, это связью, это было все сделано. Самое главное, чтобы у нас не было потерь, своевременно все-таки производить переселение граждан из вероятной зоны подтопления, отгон скота делать. Но оперативные группы у нас работают. У нас в этом году 9 оперативных групп, которые работают на всех реках. Дачники 16-го километра Вилюйского тракта в Якутске вот уже вторую неделю остаются без электричества. Наболевшая проблема с бесхозяйной линией электропередачи в этом году стала особенно острой. В ситуации разбирался Дмитрий Тымыров. 36 дачных сотов, а это несколько сотен дачников на 16-м километре Вилюйского тракта практически ежегодно сталкиваются с этой проблемой – отключения электроэнергии. Это единственный километр дачной зоны, которая не обслуживается городскими службами. Бывало такое, что электричество подавали лишь к середине лета. Нынче получилась такая картина, что 2 мая свет выбило,
в Горсвет обратились, они не хотят ничего делать. Главный инженер СГХ, хотя и выходные были, Платонов, меры принял, указания дал, они съездили, причину установили. Но после этого никак не могут согласовать работу Горсвет. Они без Якутскэнерго никакие там работы не могут провести. Линия электропередачи Сугон сегодня единственная надежда на существование этой дачной зоны Якутска. И то еще в 2013 году его признали бесхозным. Тогда обслуживать эту линию решилась компания Богатырева, но из-за вечных долгов дачников отказался дальше работать с ними. За этот летний сезон обслуживать этот участок электролинии никто не решился. После аварии с вопросами устранения и выявления причин взялись специалисты Горсвета. Определили, что неисправность находится не в линии 10 киловольт и не в кабельной вставке, а находится на подстанции сотов, которая расположена на данном километре. Завтра планируем в 10 часов. Мы пригласили уже председателей этих сотов для того, чтобы совместно с ними осуществлять уже поэтапно каждое КТП в отдельности после проверки включать в работу. Садоводы просят столичных чиновников поскорее решить эту наболевшую проблему. Ведь с наступлением лета этот вопрос становится проблемой номер один. По нашей линии надо конкретно решать, как планирует ДИЗО, там у них планы есть, обратно передать Якутскэнерго. Как бы мы их ни ругали, все равно это самые серьезные организации среди энергетиков. У них все службы есть, ремонтные, эксплуатирующие, диспетчера и прочее. А то парадокс получается, договор у нас с ними, а потом обращаешься, они, извините, мы вам ничего не сделаем. В Якутскэнерго отметили, что переход потребителей к ним – это непростая работа. Тут должны скооперироваться сами дачники, город и республика. Муниципальное образование должно в обязательном порядке зарегистрировать эти объекты. И здесь существует вариант передачи этих сетей в собственность республики. Да, а потом уже после того, как сети попадают в перечень объектов, принадлежащих объектам энергетики республики, Якутскэнерго принимает на техническое и оперативное обслуживание эти сети до момента или заключения какого-то концессионного соглашения, или передачи в уставной капитал Якутскэнерго. Между тем, в Горсвете отметили, что электричество дачникам начнут подавать завтра. Насчет перебоев и обслуживания сетей в этот летний сезон должны решить городские власти, считают дачники. Кто должен этим заняться? Руководство Департамента имущественных и земельных отношений города Якутска отказались давать комментарии на камеру. А у членов СОТ нет денежных средств на оформление этих линий. В итоге вопросы решения данной проблемы остаются открытыми. Дмитрий Тымыров, Джоустан Иннокентьев, Павел Пахомов, Семен Семенов, Якутск. В Якутске стоит проблема отсутствия общественных туалетов в местах массового скопления. Уборными время от времени пользуются все горожане. Руслан Варламов разбирался в проблеме. Наличие общественных туалетов в городе – признак цивилизованности общества. Из-за отсутствия уборных родителям некуда водить детей во время прогулок. Отхожие кусты в Якутске встречаются куда чаще, чем туалеты. Мы опросили горожан о том, где, по их мнению, должны быть общественные туалеты. Возле центрального где-нибудь, а то ходят люди все в центральный, в туалет. На Орджоникидзе тоже можно было поставить. Захочешь сходить-то некуда, действительно. И кустов-то нету нормальных даже. Большая проблема есть, конечно. То есть, когда праздники идут, это невозможно. Везде народ. Побольше туалетов нужно ставить. Где детские площадки большинство. Дети, потому что там везде, где хотят, там и ходят в туалет. Приезжие страдают в особенности. А городские живущие понимают это, приспосабливаются. Собственники торговых центров и кафе вынуждены принимать меры по ограничению доступа в туалеты для мимопроходящих граждан. Это мы сделали прежде всего для удобства наших клиентов, зрителей. Для всех зрителей при предъявлении билета или при предъявлении чека от кафе вход бесплатный, там свободный в туалет. Платный 15 рублей, там символическая плата, да, для тех, кто проходил мимо, да, действительно решил сходить в туалет. Контроль появился, порядок. И туалеты стали, чище, нагрузка меньше стала.
Проблему с нехваткой туалетов не раз пытались решить предприниматели и общественники. В 2016 году жителями был замечен необычный автобус под знаком «Туабус». Проект был разработан по инициативе ребят движения «Я инженер». Однако сейчас автобус передан в обслуживание МУП «Жилкомсервис». И теперь уборным транспортом горожане могут пользоваться только путем заявления на определенный выезд. На сегодня в Якутске нет ни одного общественного туалета. Единственное, городские власти организовывают места с биотуалетами во время проведения массово-культурных мероприятий и празднований. Вообще стационарные туалеты именно капитального строения, да, это для них, чтобы их построить, необходимо подобрать место. Это, естественно, инфраструктура, инженерные сети, чтобы у нас были центральное подключение, чтобы это все было не просто так. Во-вторых, надо его содержать. А содержать это тоже бюджетные средства, потому что надо ухаживать, иначе это все сойдет на нет. Мало того, что людям приходится справлять нужду в несанкционированных местах, стоит отметить, что за подобный поступок граждане могут получить штраф от 500 до 1000 рублей или арест на срок до 15 суток. Вопрос общественных туалетов – одно из главных неудобств для жителей и гостей столицы и до сих пор остается нерешенным. Руслан Варламов, Георгий Григорьев, Якутск. В Алданском районе зимовка в сельском хозяйстве прошла удовлетворительно. Аграрии ожидают, что в этом году численность поголовья значительно возрастет. С увеличением стада расширится и выпуск молока и мяса. Доля местного сельхозпроизводства в разы меньше привозной. Однако потребители предпочитают продукцию местных фермеров. Тему продолжит Татьяна Вахнина. Мычание буренки, блеяние козочки, веселый визг поросят. Сегодня традиционный крестьянский двор является редкостью. В Алданском районе в частных подворьях находится не более 40% от общей численности поголовья скота. Сейчас, естественно, частное поголовье начало сокращаться, особенно то, что касается коров. У нас ведь частное поголовье держат, то в основном пожилые люди держали. Естественно, они уже не могут держать, поэтому уменьшается частное поголовье. Сейчас мы делаем упор на организованное хозяйство. В Алданском районе насчитывается порядка 3 десятков оленьих стойбищ. Также действуют 2 организованных хозяйства – фермы в городе Томот и в селе Якокит. Общая численность поголовья насчитывает более 500 коров. В настоящее время идет пора отелов. Зимовка проходила с наименьшими сложностями, нежели годом ранее. И ожидается, что в этом году приплод будет больше. Вот на сегодняшний день уже 130 тугутов у нас есть по району. Массовая начнется в конце мая, начало июня. Это вот самое такое массовое идет. Выжеребка тоже только началась. Ну, пока понемножку, но началось. И где-то половина всего молочного поголовья по району уже тоже отел произошел. Стоит отметить, что в Алданском районе пора отелов наступает чуть позднее общепринятых сроков, и продолжается она до июня. Сотрудники Якокитского сельхозкооператива из сезона в сезон наращивают производство. С увеличением численности поголовья скота возрастают объемы выпуска молока и мяса. Сегодня якокитские аграрии производят порядка 10 видов продукции. Да, мы пробовали, у меня дети ее едят, кушают, пьем мы ее. Вкусненько. Мы здесь, бывает, сами девчонками на завтрак берем творог, сметанку, сливки. Очень вкусненькое. Рынки и магазины района предлагают в основном привозную продукцию. Доля местного сельхозпроизводства не превышает 10%. Однако большая часть потребителей отдает предпочтение именно ей. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алданский район. Наши корреспонденты продолжают следить за развитием событий. Оставайтесь с нами.